запомнили любой заезд в лужу это потеря управления автомобилем во-первых это аквапланирование когда колеса всплывают над дорогой и шина пытается выдавить из пятна контакта воду это вопрос первый второй пропадают тормоза их надо просушить вопрос третий когда вы видите большую лужу никогда не пытайтесь все преодолеть ходом брызги во все стороны это голливуд он снимается ни в один э, прием, ни в один дубль, ваш автомобиль, скорее всего, хлебанет воды и встанет. Это может сделать э, джип, у которого есть шноркель. Таких э, джипов довольно э, мало у нас. Но тормоза все так же страдают. И поэтому, конечно, постарайтесь стихийные какие-то бесы. Помните, что еще бывает, падают деревья. Сейчас я улица Довна Розапольского. Это деревья, которые упали либо на дорогу, либо ну, мимо. И, mm -hmm городу придется еще попилять эти деревца. Но самое главное, помните, выехав из лужи, вы не сможете затормозить так, как вы тормозили до того. А лишние 4 метра – это чья-то жизнь.